Уважаемые коллеги, отвлекитесь буквально на минутку. На сегодня нам нужно решить очень важную задачу. Нам поступил звонок, и до конца этого дня, если мы ее не выполним, мы просто пролетаем. Вот вы там сзади. Прошу вас, пожалуйста, не переговаривайтесь, не заставляйте меня кричать. Прошу вас, не переговаривайтесь. Уважаемые коллеги, отвлекитесь буквально на минутку. На сегодняшний день нам до конца этого дня нужно решить одну важную задачу.